Судно пришло немного ранее, 11 числа, э, в Одесский порт. Было поставлено сразу сходу, без задержек, э, быстро пройденные формальности. И э, по согласованию с таможней и с корейской стороной, компания «Стивидор» приступила к выгрузке вагонов. Пока выгрузка идет в штатном режиме, выгружено 5 вагонов. Э, хочу отметить, что э, одной из основных задач, среди прочих, э, Перед Одесским портом стояла задача э, провести таможенное оформление. Сегодня оно закончено в полном объеме. Растаможены и 18 вагонов и дополнительное оборудование, которое шло э, в ящиках них. На сегодня э, на судне пришло 18 вагонов. Всего э, в этом году будет получено э, 90 вагонов. Это только первая партия. Одесский порт э, Рад принять подобный груз, участвовать в такой масштабной э, государственной программе. И мы очень тщательно готовились к этой работе совместно с нашими партнерами. Э, и стивидорная компания, и все э, причастные к этому делу. И на сегодняшний день выгрузка идет в штатном режиме, э, пока трудностей мы не видим.